Ну что, Бонь, мы с тобой приехали в тайгу, в лес. Эй, привет всем! Ну, скоро закипит. Давай, накрывай. Ну, все, закипает. Угу. Ну вот, закинули дошик. Тепленькая, сейчас поклюем. Ну что, ребятушки, с сыном приехали мы, открыли сезон, палатку поставили, кушать приготовили. Вода очень большая, о рыбе еще говорить рано, так что, ну, наверное, где-то она ловится, но не в этом месте. Да и не за этим мы приехали. Показал сыну формат отдыха на природе. Человек ехал сюда, очень сильно сомневался, так скажем. Сейчас уезжать уже не хочет никуда. Еды такой, говорит, в жизни не ел. Ну, я вижу по нем, что дома есть не заставишь, а здесь наворачивают все подряд. Короче говоря, мы с ним довольны. Очень здорово, что мы здесь вместе с ним. Я люблю проводить время с детьми. Поэтому все супер. Не знаю, посмотрим, будем мы оставаться на самом деле на ночь или нет. У нас еще в наших краях прохладно. Поэтому это еще большой вопрос, стоит это делать или нет. Но во всяком случае, пока в палатке тепло. Спальники я взял. В 50 метрах от нашего лагеря машина стоит, которая всегда может согреться, поспать, спрятаться на всякий случай. Мало ли, не дай бог. Ну а в целом все хорошо. Вот это наш лагерь. Сын готовит дрова. Да, Богдан, ты дрова готовишь? Что-то собрался приготовить? Что ты собрался готовить? Да, я понял тебя. Расскажи, как настроение? Нормально. Давай, давай, кидай. Круто? Да. Ой-ой, как это красиво. О, водичка подходит. Сейчас будем готовить. Угу. Ну вот, закинули дошик. Тепленькая, сейчас поклюем. Давай, может, туда еще что-нибудь, Богдан, дорежем? Папа, вот так. Ну что, друг, готов к обеду? Готов, ешь. Ну-ка, давай, открывай. Ух. Так, крышку ложим рядом. Угу. Красота. Как это вкусно. Ну на, ешь, наяривай. Приятного аппетита. Спасибо. Дуй. Нормально? Угу. Что там Богдан ест? Ух ты! Можно потом бульончик тебе теплый слить. Да. Налью в кружку, попьешь теплый бульон, согреешься. Угу. Давай, давай, кушай. Вкусняшка? Да, Лайк? вкусно. Показывай ништяк. Ха-ха-ха. Иди сюда. Что там? Вау, красота, не? Давай, ешь. Здорово? Да. Можно потом будет яишенку пожарить. А Сейчас ты чай попробуешь? попьем. А? Попробуешь ты это? Нет, сыночек.
Давай, давай. О, класс. Так, и чайничек у нас тут поспевает уже. Ну-ка, Богдан. Хорошо, сейчас еще пару минут. Все будет здорово. Сейчас, Богдаш, чай попьем. Ставить палатку? Хорошо. Пап, куда мне эту штуку поставить? Ну что, рыбак, клюет? Не клюет, тихо пока. Да, тихо пока. Думаю, что тут нет рыбы. Где там далеко. Ты знаешь, наверное, рыбы нету. Потому что очень высокий подъем воды. Воды очень много. Надо ехать там, где более мелко. Но мы же приехали с тобой не рыбу ловить. Мы же приехали палатку поставить, перекусить. Да? Нету. Ну, давай бросай еще раз в воду. Поднимай. И туда. Вот так. Вот так. Молодец. Молодец. Во! Все. Здорово. У тебя получилось, Богдан. Красавец. Супер. Круто. Круто. Пошли чая теплого попьем. Или рыбу будем ловить. Будем рыбу ловить. Ну, правильно. Ну как мне У нас же про рыбаков. Правильно, правильно. Вот так, да? Все, нормально? Честно, я делаю вот эту палатку впервые, в первый раз. Давай, толкай палку, не на меня. Ага, давай, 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 молодец. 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 Опа, все. О, красава. Все, есть. Это место. Вот такую палаточку мы быстренько сварганили. Не знаю, пока Богдан хочет остаться здесь, домой ехать не собирается. Там у нас двойной матрас автомобильный. Он надул я. Подушки. Все у нас полный комплект. Вот такой вот у нас скромный лагерь. Жарим яйца. Богдан попросил яичницу.